О боже, у моего цифрового пианино стучит клавиатура, что-то сломалось. Да нет же, клавиатура стучит у всех брендов и моделей. В этом-то и суть молоточкового механизма, за которым гонится каждый покупатель. На настоящем живом инструменте молоточек бьет по струне и получается звук. В цифровом пианино то же самое, только удар приходится по специальному сенсору. Причем у каждой фирмы своя запатентованная технология молоточкового механизма. А значит, и стучат они все по-разному. Yamaha стучит. Еще как. Nux. А это Mideli, смотрите. Antares — рекордсмен по тяжести клавиш в наших тестах. А вообще, мы в Moozroom разделяем молоточковую механику на легкую, среднюю и тяжелую. На канале уже есть тест тяжести нажатия клавиатур популярных брендов. Скорее переходи.